Всем привет! В этом видео я хочу поделиться своими, так сказать, опытом по сборке Аята. Аята у меня был еще с самого первого баннера. Я его тогда одел в этот сет. Точнее, да, где тут разлом. Сейчас вот. Одел я его вот в этот комплект брони. Ой, извиняюсь, комплект артефактов. Вот этот вот. Он, естественно, он хороший, но плюс проблема в том, что увеличенный урон, который он дает тут, 70% от сил атаки, вот это увеличивает. Проблема в том, что он с шансом. То есть тут 36% шанс, что сработает этот эффект. Как по мне, это хороший, комплект артефактов он хороший, но именно плохо то, что здесь шанс. То есть урон может быть повышен, а не повысится со стопроцентной вероятностью. Следующих два сета, которые, как я думаю, достаточно хорошие на него, даже очень хорошие, но один все же лучше, чем другой. Например, вот этот гидросет, это я его сейчас собираю, он у меня не прокачан, потому я из-за того, что вышел баннер новый, я решил, так сказать, обновить своего Аята, поставить новый сет, я его еще собираю. Но вот этот вот гидросет, я думаю, самый лучший вариант для Аята, так как две части повышают гидро урон, и плюс на постоянной основе увеличивает на 30% урон легкой заряженной атаки. Ну, нам нужна только легкая атаки. Здесь на 15 секунд увеличивает, но это не проблема, потому что способность Аята, элементальная способность, длится 6 секунд. То есть вполне достаточно, чтобы использовать эффект этого сета. И другой возможный набор для него, это набор гладиатора. Я сейчас не помню, на ком он у меня стоит. На ком-то он у меня есть. На Джин, кажется. Вот. А, нет, извиняюсь, на Джин у меня... Вот. Вот этот вот набор артефактов тоже очень хорошо подходит для Аята. Он увеличивает силу атаки и на 35% на постоянной основе урон от легких атак одноручным оружием или древковым. Ну, то есть тоже под Аята прекрасно подходит. Но я думаю, что больше смысла имеет именно поставить гидросет. Так. И из оружия, из оружия, естественно, что его сигнатурка это самое лучшее оружие, у меня ее нету. И изумрудный омут, который, кажется, был с баннером Кецин, кажется, один раз. И когда-то был еще Реран, я уже не помню. Вот это как вариант, кто БП покупает, тоже хорошая для Аята. Я вот поставил, потому у меня он 4-го ранга, это оружие. И как вариант еще хорошо подходит черногорское оружие на него. Сейчас, извиняюсь. У меня его тоже нету, потому что я черногорское никогда не использую. Но оно для него хорошо подходит. Вот оно. Оружие это вот оно. Здесь оно тебе вам крит урон дает. И при убийстве врагов еще повышает силу атаки. Тоже очень хороший вариант. И из самых простых, я, как по мне, я думаю, хороший вариант будет вот этот вот, потому что тут сила атаки, и причем очень большая и очень много. Как вариант можно поставить вот этот вот еще меч за ивент, который нам дает. Вот этот вот еще можно увеличивать, поставить. Это из фри-то-плейных, так сказать. Так, ну, то есть вот я примерно вот так вот думаю. Хороший вариант будет. Быстрый и хороший. Ну и плюс Аята очень хороший, если с кем-то играть в команде в элементальной. То есть им можно чисто гидроурон наносить, но я думаю больше пользы будет, если к нему в команду поставить Сян Лин, например, или Йой Мию. Райден можно поставить в команду к нему спокойно, потому что тут вот Ешка раз и все.
То есть можно за счет элементального урона с ним, точнее реакции, извиняюсь, элементальный играть очень хорошо Аята. Тут все достаточно просто. Нажимаем элементальную способность на Е, или у кого, кто на телефоне играет, на экране нажимаем на нее, да. И просто наносим урон. Тут несложно на самом деле. Единственное, если вы играете на телефоне, можно сказать, что это мини-лайфхак. Не обязательно жмякать на левую кнопку мыши для атаки. Можно просто ее зажать. Вот смотрите. Вот я зажал, и он просто на постоянной основе, так сказать, будет атаковать быстро. Максимальное количество вещей. Еще что я могу посоветовать, но это только те, у кого есть джин в команде. Точнее, не в команде, а джин есть выкрученная, так сказать. Сейчас я с этой чудилой разберусь. У джин есть большой плюс. Сейчас, только не помню, где это было. Это у нее в таланта. Это, естественно, не фри-то-плейный, так сказать, помощь от нее. Здесь, кажется, где-то здесь это было. Сейчас, секундочку. Вот. Здесь увеличивает, если есть C2 джин, она увеличивает скорость передвижения и скорость атаки всех членов отряда. То есть... Если джин есть в команде, и она наносит элементальный урон, точнее, она берет элементальную сферу, то мы переключаемся быстро на Аята, и таким образом Аята будет намного быстрее наносить, атаковать, и значит больше сможет сделать атак элементальных. Ну, тут, естественно, можно еще поставить в команду Беннета, чтобы бафал, естественно. Как я думаю, самым вообще идеальным вариантом будет в команду поставить Фишель. Она, я думаю, почти у всех есть практически. Сянлин тоже будет очень хорошо. Тут она будет с помощью своей элементальной способности, Гобы, тоже будет постоянно пироурон наносить. Можно, естественно, пермафриз, то есть самый выгодный и самый простой это поставить Аяку. Это самый выгодный, так сказать. Потом можно поставить Ганьюй в команду для пермафриза, то есть тут за счет ее ульты. И еще у меня ее нету. Это вот этот Лайла, новый персонаж. Где она? Вот. Лайлу тоже можно использовать. Что еще? Ну, то есть, с помощью ее элементальной способности. Еще как вариант, я так на самом деле и играю своим... точнее, играл своим Аято. Сейчас я вот Карамушем больше играю, так сказать. Сейчас, секундочку. Я играю вот так вот Аято. Ставим Райден, ставим Нахиду. Ну, здесь можно Барбару оставить, можно кого хочешь, короче, поставить. Тут или ставим хиллера, или баффера, без разницы. Я вот, например, Бебру поставлю, чтобы хилил. Ой, Бебру, извиняюсь. Чичи поставлю, чтобы она хилила. Смотрите, сейчас найдем врага помощнее, чтобы не развалился с двух тычек. Сейчас. Сейчас, враги. Сейчас тут где-то эти драконы руин, они более-менее, они, конечно, тоже быстро разваливаются, но они чуть больше урона выдерживают, можно так сказать. Вот, дракон руин. Вот здесь ближайший, на самом деле, рядом с нами. Сейчас мы до него быстренько добежим. А, я ж команду не поменял, извиняюсь. Извиняюсь. Вот. Причем, как видите, урон, конечно, не гигантский, но достаточно хороший. Это при том, что я его сейчас переодеваю, и артефакты у меня не самые лучшие пока что. Потому что вы сами знаете,
как артефакты получаются. Иногда у тебя за 5 заходов может вообще ничего выпасть. Или выпасть что-то, но не то, что нужно, как говорится. Смотрите, пока мы до робота не дошли, я примерно покажу, как работать. Нажимаем, вызываем любого электроперса, например, та же Фишель, да? Ну, тут у меня нахида мощная, потому они просто сразу померли. Тут не вариант. Смысл в чем? Используем ешку нахиды или элементальную способность. Тут все зависит от того, где вы играете, на компьютере или на телефоне. И вызываем электроперсонажа. У меня Райден. Вы можете Фишель использовать, например. И переключаемся на Ята и включаем его элементальную способность. Так, а Ята ты кого бьешь вообще? Не пойму. Сейчас. Что там, по грибам бил, что ли? И бьем врага. Прикол в чем? Что за счет гидроатаки Аята будут появляться вот эти вот семена, а за счет электроперсонажа они будут вылетать. То есть мы тут вот сразу параллельно делаем гидро-электро реакцию, дендро-электро и дендро-гидро. То есть тут сразу несколько реакций за раз. Я вот так вот играю Аята, мне так больше нравится. Это, естественно, у меня нахида есть. Можно использовать ГГ, поставить ульту его. Эффект будет почти одинаковый, естественно, не такой, как от нахиды. Можно использовать другого дендра персонажа. То есть прикол в том, что здесь сразу несколько реакций используется за раз. Сейчас мы еще к этому телепортируемся визуально, чтобы посмотреть, так сказать. Сейчас. Вот, сейчас еще на вот этом я покажу. Там грибы мешались, бегали. Плюс еще ультимативная способность Аята, она увеличивает урон с легких атак. То есть, тоже есть смысл ее использовать. Так, так. И переключаемся на Аята. Я вот так вот играю Аята. Естественно, артефакты у меня сейчас еще не самые лучшие. Как я сказал, я переодеваю его. Но вот так вот. Думаю, кому-то будет полезно, наверное. Если у кого-то есть какие-то мысли, может быть, отличные от меня, напишите в комментариях. Всегда полезно, как говорится, что-то новое узнать, чем-то поделиться. На этом все. Большое спасибо за просмотр. Увидимся в других моих видео на моем канале. Посмотрите другие видео. Не забудьте подписаться. Ну и поставьте лайк этому видео.